Sistema semineri için bir göl kenarına geldik, köyün bir tanesindeyiz. <laughs> da. <Daha. gülüyor> мы тут центральный вот только глаза прошли палка пошла вниз и мы ее начинаем сопровождать своим ходом Оп, и вышли. допустим при сильно большом быстром движении как раз получается что мы можем войти то есть задача сейчас не уклониться а четко вымерять дистанцию ага. Ты на вход пошел видел ага. а я скорость небольшую даю считайте я как раз встретил. в данном случае как виктор объясняет эта работа действует когда идет удар рук коротко рук максимум на перенос ноги на, на перенос на ногу если же удар идет очень мощный под прошагом да. то тут от шаг просто отбил. меня просто сместет да то тут если я не буду сейчас с отшагом то есть я раз. раз вот и вот этот шаг будет либо с ударом либо просто шаг ну она, ну, уже, она. уже заряжена бить да по сути она то она есть она уже билит. раз и вторая да и, и вторая с ударом то, то есть да. <coughs> зависит опять же от дистанции Дистанция на вытянутых руках, ему достаточно скрутиться подсить. То, что мы сейчас разбирали, это дистанция, как бы говорится, вот, штыковой атаки. Это уже от шаг. От шаг обязательно в этом случае. Почему? Чтобы было видно, что палка будет отдаляться из-за того, ну я буду отдаляться от палки, из-за того, что я просто сажусь. Отдаление, видите? Более того, идет смещение в трех плоскостях за счет за счет того, что я сажусь и проворачиваюсь. Все, спираль готова. То есть я по спирали ушел вниз, смещаясь с линии атаки. Опорная нога, вот. Вес у меня приходит, то есть общий вниз. И линия, луч, приходит на пятку. То есть я раз, теперь у меня на линии атаки осталась нога. И раз, забираю, а здесь оп, и под себя ставлю пятку. Все, я в линии в линии мимо, в линии атаки, да, все, я пошел параллельно. Понимаете? Вот это очень, очень важный момент таз. Таз и сет. Все, я подсел. Вот, опять же, допустим, для того, чтобы не доворачиваться вот так полностью, вначале, ну как? Это самое практическое положение. Да. Если на короткой работе я делаю скрут, а потом прихожу на заднюю ногу, Mm, будет идти той ногой, будет теснить бедром мой предмет. Да, да, вытеснять да. линию атаки. Что получилось? Раз, и вот я вытесняю. Угол меняется, раз, вот. Нет. А, а, да. нет? а как мне понять? Да, раз, я уже развернулся, видите? Но сейчас я, э, скажем, э, больше сработал на то, чтобы он меня запустил, да, развернул. Расслаблено, все. А вот на ощущениях, я раз, все. Только я небольшой укол получил, все, я пошел. Здесь ты в шею палец стромил, уже пошел наплясывать. Вот. То есть действие должно быть расслабленное, спокойное. Вот что. Я уже пошел. Я уже могу его забирать. Вот. То есть действие... Обратите внимание, если он мне в эту лопатку работает, я ему не сопротивляюсь, вот так и сюда пошел обкатывать. Я ему пошел раз, все, я обкатил, я уже у него за спиной забираю его. Все, он уже мой. Дальше, что хочешь, то иди. В другую сторону Не раз сюда, видите? Все. То есть как бы вот, то одну, то другую, да? Раз сюда. Вот у меня вроде бы. Да? А я уже вот пошел, видите? То есть действие само по себе. Вот вы один взял нож, так чтобы вот кончик торчал, только ножа лезвие. Вот. Один глаза закрыл, а другой там аккуратненько там коль-коль-коль-коль. И вот эти вот все моменты, где кольнул, там первое убирает. То же самое здесь. Идет, а у меня раз, я уже пошел. Я уже его выстроил. Все. Я его обкатил, я уже спину забрал, прикрылся им тут. Там, да? Там, точку поставил, раз, развернулся, да? Все. Я развернулся, уже работаю. Оружием клад добил. не париться там идешь, да, там раз, о, а что тут? и такой и стал задумал, старайтесь двигаться, вот как сила идет, он уперся раз сюда, все по силе движения по силе, не против силы, чтоб не было такого, что там он идет и, и такой сюда пытается. ну же мне в эту лопатку поставить я сюда пошел, раз вот сюда выше, к нему поближе.